Добавлен срок Михаилу Саакашвили, сопротивление урокам пропаганды, иск о ликвидации фонда Ройзмана. Вы смотрите новости с еженедельного митинга у посольства России в Лиссабоне. Сегодня 15 марта, 14:30. 15 марта новостной канал Евроньюз сообщил, что десятки тысяч сербов вышли на антикоррупционный митинг, ставший продолжением протестов, связанных с обрушением бетонного навеса на железнодорожной станции. Тогда погибли 15 человек. Сторонники президента разбили лагерь в центре города, а власти приостановили транспортное сообщение. 12 марта вещательная компания «Радио Свобода» рассказала, что суд в Грузии приговорил бывшего президента Михаила Саакашвили к 9 годам лишения свободы. Теперь срок, который он уже отбывает, продлится до 2030 года. Михаил так отреагировал на приговор. После того, как они ничего не нашли, меня приговорили практически к пожизненному заключению за официальные расходы президентской канцелярии. 11 марта «Медиаверстка» рассказала о десятках школ по всей России, которые не вешали карты с аннексированными регионами Украины в составе России, пока не проиграли суды прокуратуре. Учебные заведения ссылались на необходимость выделения финансирования на закупку новых карт. В мае 2023 года телеканал «Настоящее время» рассказывал, как российские учителя саботируют пропагандистские уроки разговоры о важном, а также об увольнениях и доносах на учителей за сопротивление. 11 марта бывший московский муниципальный депутат Алексей Горинов был внесен в список террористов и экстремистов. Он находится в колонии за то, что, среди прочего, предложил объявить минуту молчания по жертвам проходящей агрессии в Украине. 14 марта правозащитный проект ОВД-Инфо со ссылкой на издание «Астра» сообщил, что в Ереване грозит экстрадиция в Россию выступающему против войны россиянину Николаю Зонову. Сейчас он находится в СИЗО и запросил политическое убежище. 13 марта основатель благотворительного фонда Ройзмана Евгений Ройзман рассказал YouTube-каналу «Разворот», что Минюст подал иск о ликвидации фонда. Евгений заявил, что фонд будет оспаривать это решение, а также, что фонд не получал президентских грантов и имеет хорошую репутацию, которую сейчас пытаются разрушить. Одной из наших первых акций была пробежка по набережной и часть по Штель-де-Бакаляу в поддержку Евгения Ройзмана. Смотрите лекции о роли оппозиции в изгнании в революционных процессах в разделе «АДРЛ Токс» на нашем сайте. Помогайте собирать средства для больницы школ Украины, рассказывая о нашей онлайн-выставке «Нет войне». Пруфы и ссылки в описании. Подписывайтесь и помогайте.